Ты куда приехала? Еще в очередной развлекательный центр? Да? Да. Ну что, пойдем? Пойдем? Пойдем. Пойдем. Смотри, как там шарики летают. Наташ, смотри, как там шарики летают. Пойдешь туда? Бери шарик с собой. Бери вон тот шарик с собой. Нет? Иди, попрыгай, там девочка выходит, иди.
тебя? Давай. Что здесь делаешь? Собираешь кружочек. Пойдем посмотрим, что здесь еще. Здесь что, телефон? А ты не хочешь пойти? Смотри в зеркало. Собирать нужно, да? Девочка, мальчик. И еще мальчик. Мультик Маша и медведь. Куда едете? На море? Смотри, какой домик. Здесь можно чай пить. Ули-ули. Чаепитием можно заниматься здесь, да? А еще мы можем с тобой сами домик построить. Иди-ка сюда. Поехали. Наташ, езжай! Привет! Здорово! Ну что ты тут строишь? Малышка, что строишь? Расскажи, что строишь. Натусик.